Костерок Демерджи. Огонек, согревающий вечерок. Огонек сияет жарко, костерок горит во тьме. Вокруг вечерок. Там солнышко ушло. А здесь костерок, который сияет жаркостью огня. Вокруг ночи. Горящий жаркостью костерчик всей ночью светит вокруг. Кота-муха заблудилась ночью. Жужжит. Вот костер потух. Дров. Не подготовил я дров, чтобы подбрасывать быстро. Там лежат, но далеко. А, видимо, съемка идет съемка. Подойти к дровам и накидать костер. Чик. Чтобы он
зажегся ярче. Ярчик. Костерчик, ярчик. Вот, теперь он зажегся. Ярчик, костерчик. Светит яркостью костерчик и горит внутри огонь. Эта ночь настала лето. Это лето от жары. Но тут не жарко. На горе другая жизнь, другая погода и природа. Летом, то есть днем, солнышко греет, жарит, загорает, а ночью тут чудесная прохлада. Но костерок пылает ярко и греет очень жарко. Тишина воцарилась. Время тишины. Только муха какая-то неспокойная все-таки живет ночью. Жужжит. Наверное, от яркости костра проснулась и спать не хочет. Хочет жрать, искать жрать, пожрать что-нибудь мух. А может, то не муха, может, то пчела. Костерок сияет в ночь.
Вот новые веточки снова горят. И яркость чудесную жаркость творят. Прямо жаркая яркость. Жаркая яркость. На телевизоре такой функции нет. Можете представить эту жаркость, если у вас не работает батарея. Вы представляете костер, он горит и греет, очень греет. Прям иногда обжигает, если сядете рядом. Горящий жаркостью огонь, светящий яркостью вокруг. Костер горит в ночи. Жарко, сказочно в печи. Но печи тут нет. Тут природа. И вокруг все равно жарко. Подкидайкины дровишки получают нам огонь. Огонек рисует воздух кистью жаркого творения. Как сотворяется картина, огненная картина. Огненная кисть рисует в воздухе мгновение. Мгновение огненной кистью рисует пламя, все огонь.
Вы смотрите и видите огненную картину, сотворенную августа мгновением, лето исчислением. Рисует огненное мгновение всем пламенем всего костра. Кисть огненно рисует яркость, в ночи, чудесного огня. Финал картинки наступает.